Okay, всем привет, с вами Арсоманчик. Сегодня буду буду я записывать видео опять про группу. Я вот только блин, только что заснял видео про группу ВКонтакте. Вот она э, обраб, обр, обработана 95 процентов. Вот блин, опять вниз. Так, сейчас я буду добавлять моего друга про про геймера так тебя не будет слышно потому что я сейчас на наушниках я забыл там настроить его не будет слышно так сейчас как здесь добавлять так так а мы сейчас еще общаемся про сейчас сейчас что скажи не не слышно так управление сообществом, да? Так, участники, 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 Вася, мы руководство, руководством, модератор, администратор. Значит, так, администратор, как здесь поменять это? Не администратор писала, а что-то другое. Сейчас. Ну что ты там, администратор, да? Добавляй, видео короче. Да. Так, блин, какая собачка. Ну грим, какая собачка. Так, сейчас я буду что-то делать, делать, а ч ⁇ я не знаю. Так. Это, это, это. Так. Милаянькая собачка, да. Хочу, чтобы вы добавились мою ко мне друзья я буду в группе группа группа вот в футбол в контакты и это я колянчик и я хочу вам посоветовать группу вот CSGO прогноз здесь идет ну, там, турниры и когда турниры делать прогнозы матчей здесь будут. Но когда матч будет идти, это не моя группа, но я здесь как смотрю, 118 человек. Это тоже нормально. Хочу рассказать про эту группу и вот веб-сайт даже есть сайт. А, нет, это ВКонтакте. Вот здесь вот здесь, Россия против Лувачена, вот э, ЛДК против Нави даже... Сейчас как здесь зайти, так? Кажется, так, да? Да, вот. Здесь, кажется, есть матч. Какой еще? Ух, Нави проиграли 29%, а Л... ЛДК 71%. Нави проиграли, жалко. Нави за Украину, да. Так. Ну, всем спасибо за просмотр. С вами был Растаманчик и мой друг Прогеймер. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Пока.